Мультсюрприз Ириска? Ириска? Ты тут? Странно, пригласила на Новый год, а самой нет. А может она под елкой? Иришка, Иришка, <звучит> и не успейте меня. Делать гадости люблю. Вам Иришку и не вернусь. Мне ничего. Что это за шум и гад здесь такой? А, это опять ты, костяная нога, тут козлишь строишь. Что на этот раз? Дед Мороз, Дед Мороз, она нашу риску украла. И спрятала. Ега, давай договариваться. Нечего у детей друзей воровать. Ириску, если вы загадки мои разгадаете. А не разгадаете, зажарю и съем. Мы согласны. В болоте прозябает зеленая и в тени лягушек обожает. Живет она в трясине. Он трехглавый, жарко дышит, Он огнем из пасти пышет. Ты водой его не лей, догадались, это... Змей Горыныч! Он бессмертный, он живой, муженек любимый мой. Кошей бессмертный! Молодцы, девчата, все загадки отгадали. А ты, Ига, давай виску, как и обещала. Фу, а я что? Я ничего. Там в избушке-то для всегда открыто. Пусть идет. Ну это же не честно. Она же заблудится в темном лесу. А это уже и не мои проблемы. Пускай сама себе ищет в лесу провожатых. Ну, Игорь, у сказочной вредности ты персонаж. А вы, девчонки, не переживайте, вызвали вашу Ириску. А Снегурочка, внучка моя, поможет нам в этом. Вот, ребята, привела я вам вашу подружку Ириску. Ириска! Спасибо тебе, Снегурочка, за то, что помогла найти мне дорогу из сказочного леса. И вам, девочки, спасибо за то, что вызволили меня из избушки на курьих ножках. Ага, вам-то весело весь год было, а я-то просидела в своей избушке на курьих ножках в темном лесе, а вокруг ни одной живой души, одна нечто всякая. А я же, я же хотела, чтобы риска веселила меня, там пультики разные показывала. Простите меня, а? Ну, конечно, бабушка. А мультики мы вместе посмотрим. Да? Новый год! Внучок! Здорово! Не беспокойся, все готово! Чего? Ты тише вы сайчишки! Ты шутишь или ты всерьез? Найди! были не простые, а непременно золотые. Похлопачи! А если тут такие елки не растут? Да их и сроду не бывало. И времени осталось мало. Уж без пятнадцати минут. Ну что ж теперь ворчать без толку? Пойдемте в лес, поищем елку. Видать, старик попал в беду. Ну где же я ее найду? И спроси у месяца, он скажет обязательно. Пусть только стучки светится и поглядит внимательно. Пожалуй, верно. Но и Зайка, спасибо, милый дай-ка Месяц, месяц круторогой, укажи пути дороги. Может, видишь ты оттуда, может, знаешь понаслышке. И найти лесное чудо елку золотые шишки? Вон идет медвежий след, по нему и топай, дед. Не сходи со следа зверьева и упрешься прямо в дерево. Ну, спасибо за указку, за внимание и за ласку. Рад уважить с Берегись лицовика! Ведь стальная птица, по должным небесам, Я должен появиться в двенадцати часам, с двенадцатым ударом настанет Новый год, Моторы я не даром, пустил на полный ход. Завица. Мне почему-то здесь не нравится. Не бойтесь, души заячи, а вот не пропадем. Чьи это шутки? Знаю, чьи. Ну, дождь ему, собьешь да, ему со мной с морозом справиться? Да ну тенеши к теперь моя красавица. Скажи, седая борода, зачем пожаловал сюда? Судить с тобой мне недосужно. Ты знаешь сам, чего мне нужно. Да уж, конечно, знаю сам. Так дай же, тут ей. Дай, не дам? Да ты, Леший, все-таки чудак. Мы просим елку не за так. За эту елку Дед Мороз тебе диковинку принес. Подумаешь, какая честь, да у меня почище есть. А ну-ка, Мишка, вывалаковай из-под коряги ларчик лаковый. Давай, старик, поборемся. Давай, старик, поспоримся. Чё чудо почудеснее, чё диво интереснее. И тот, кто одолеет, пусть елочкой владеет. Идет? Идет. Поди сюда, гляди, седая борода. Что скажешь, хорошо ли чудо? Да так, ни хорошо, ни худо. Теперь, брат леший, мой черед. Теперь посмотрим, чья берет. Сам сказал, поборемся, сам сказал, поспоримся, сам себя и виновать, надо елку отдавать. Ты, старик, уж больно скор. Погоди, не кончен спор, чтобы было справедливо. Посмотри второе диво. Едешь, едет печь с трубой, без колес сама собой. греют спин кирпичи. Хорошо. Да не козиста, показистей будет зиста. Не придуманный метро, быстроходное метро. Паровоз, электровоз, вот что скажет Дед Мороз. Ты не радуйся заранее, елка не твоя еще. Глянь, летит. Царевич Ваня на ковре летающем. На ковре хоть небеса. Это точно чудеса. Спорить мне с тобой грешно. Только выглядит смешно. Это чудо около. я там порублю. Елочка действительно прекрасная. Эх ты, сказка не вылится, Никому ты не нужна. Новой сказке поклониться Сказка старая должна. Так не должен, так не может умный леший говорить. Сказка старая поможет сказку новую творить. вам принес. С Новым годом, дорогие дети! С Новым годом! и дедушки. Желаю вам всего самого хорошего в новом году. Здоровья, счастья, удачи. Побольше веселого, звонкого смеха, побольше хороших друзей и подруг. Отметок отличный и знаний сундук.